следующая песня достаточно новая, там ей полгодика, была написана «Огню воздушного флота» в прошлом году, в августе месяце. Называется она «Пилот и блондинка». Ну, такое небольшое четверостишье перед песней. Сейчас, минуточку. И на одной из вечеринок заметил мой товарищ метко. Особо падки на блондинок, тех, кто женаты на брюнетках. Пилот и блондинка. Скажу, блондинка это что-то, но вот обидеть может каждый. Ее в кабину самолета, увидев, пригласил однажды. Она вошла, все просветлело, все даже стали выше ростом. Автопилот тот за дело, хотя он железяка просто. Зачем вам часиков так много, а два руля зачем, не знаю. А как вы ищете дорогу, я стюардессой стать мечтаю. Такую сыщите едва ли, особенно эффектно сзади. Чтоб все в осадок выпадали, на мини-юбку мою глядь. Вот рейс из Внуково в Хитроу наш лайнер белый совершает. И я не мог сказать ей «ноу», она теперь со мной летает. Да вы представьте, это ж чудо, когда она туда-обратно. И пассажиры отовсюду глядят, и всем везде приятно. Когда же видите вы лица в салоне членов экипажа, то кнопку вызов проводницы не стоит нажимать вам даже. Она в кабине с капитаном, и понимать немного стала, как управлять аэропланом, и нахрена нам два штурвала.